Уважаемые мужчины, я вас приветствую на своем канале. Тема сегодняшнего расклада «Стучит, на пороге стоит». Вот такая сегодня тема про события, которые в вашей жизни будут происходить в ближайшее время. Для вас, уважаемые, я снимаю эту колоду и мы начинаем. Так, какой мужчина пришел на этот расклад? Что происходит в его жизни? Король Пентаклей, который... Так, хорошо, давайте дальше. Хорошие карты идут. Новое начало есть, умеренность есть. Человек наконец-то выздоравливает. Так, вот одна мне только вот карта. Трудные времена. Были трудные времена. Рядом, смотрите, не переживайте, стоит туз жезлов. Идет подъем. На данный момент в вашей жизни вы уже чувствуете. Я думаю, что... Потому что прям рядом и туз. Не какая там мелкая карта, а именно резкий какой-то подъем. Вот был, например, кто-то там был должен долги отдаст. Я примеры просто привожу. Ну вот смотрите, были трудные времена, а тут прям рядом карта стоит вверх. Достижения какие-то будут, приобретения, развитие. Что еще по тузу жезлов? Много чего хорошего будет происходить в вашей жизни. Саморазвитие, самодисциплина, идти только вперед. Но тут речь идет именно о деньгах, потому что рядом с королем, с тузом жезлов, извините, стоит король Пентаклей. Будет вам дана возможность, потому что вы соберете очень хороший урожай. Вы окружены рядом двумя тузами. Тут у нас туз жезлов и туз кубков. Идет ваше наполнение. Какие-то вам дадут высшие силы возможности, и вы действительно их вот рационально используете, да, потому что ну, вы и король Пентаклей, у вас деньги большие в руках, и рядом два туза, то есть возможность, это прям как фортуна на вашей стороне, понимаете? Да, это тузы, не колесо фортуны, но это еще может быть и лучше, потому что с двух сторон действительно у вас какой-то крепкий тыл, и у вас все получается, и вы берете эту крупную монету в свои руки. Да, еще что тут показано, что вы займете какое-то почетное место, вы на каком-то троне, и коронованность – это успех, это власть, это достаток. Вот, ну и что-то такое, вы все равно к этому придете, вы идете, и вы все равно достигнете. Тут вот корабли, может кто-то в торговле, но именно идет движение, идет наполнение, понимаете? Вот, и вы смотрите уже на эти корабли, вот что-то уже начинает меняться. Вот. Если кто-то вообще с торговлей связан, ну, купить, продать, да, то вообще карта замечательная. Вот просто очень хорошая карта. Будет хорошее предложение, будет очень хороший спрос. Так, карта мира у нас стоит. Очень хороший и сильный старший аркан, который указывает, что в вашей жизни что-то будет происходить по волшебству, потому что у этой девушки в обеих руках волшебные палочки. Вот как по взмаху, знаете, не просчитано, вот не просчитано, но всегда достичь земли обетованной. Это о чем? Это о том, что ваши мечты будут исполняться. Если вы что-то отложили куда-то на полку, то нет, вы достаете и достигаете максимум. Вот, знаете, заниматься своим любимым делом. Быть рядом с теми людьми, с которыми приятно. Вот что-то такое. Ну, у каждого свое. Так, что у нас стоит? И тут опять старший аркан. Вот когда старшие арканы выходят, нужно этому максимум придать значение. Кто знает, да, это возрождение, это исцеление, это освобождение от тяжкого груза. У кого-то, если был какие-то, знаете, препятствия на пути, нет, они просто исчезают. Вам дают крылья, и вы просто, знаете, еще в эту карту входит как бы входящий в три мира. Это утка, она вот плавает, ходит и по земле, да, и летает в небе. Вот что-то такие вам будут даны колоссальные возможности. Вот. И
вы взлетаете, у вас за спиной крылья. Сюда еще в эту карту и Будда. Это, знаете, когда вот нету какого-то тремора, ничего уже человек не боится. Ну и какой-то гнет от вас отходит. Вот это очень важно. Это очень важно. Так, что у нас тут? Рыцарь Пентаклей. Рыцарь Пентаклей, король Пентаклей. Я вам уже рассказала, да, что вы на коне, у вас тут доспехи, у вас тут в руке оружие, орудие труда, ну неважно. Это ваше движение. Рыцари меняют жизнь в лучшую сторону. Особенно если рыцарь Пентаклей, то и король Пентаклей. Вот именно финансы вам... Ну, как сказать правильно, вы сорвете какой-то куш. Ну вот вы и тут туз, и здесь туз, и пентакли. Именно тут что-то финансово вот будет дана возможность, и вы используете, потому что есть подтверждение очень хорошей старшей арканы. Вот. Так, хорошо, идем дальше, да? Что еще на пороге стоит? Что еще на пороге стоит в жизни мужчины, который смотрит этот расклад? Что будет происходить? Так, десятка кубков, праздники. Или вас кто-то куда-то в гости пригласит. Это тоже карта об этом. Компания будет очень хорошая. Приятное общение с людьми. Вот по десятку кубков... Так, карта меценатства. Ну, десятка пентаклей, туз кубков. Ну, что-то вот много пентаклей для вас. Ну, прям много. Так, смотрите, вы можете, вас кто-то пригласит. Тут по этой комбинации запросто можно прочитать и так. Если вас пригласить на какой-то праздник, вам туда непременно нужно пойти, если человек ищет каких-то отношений. Может в вашей жизни произойти судьбоносная встреча, потому что у нас тут десятка пентаклей и туз пентаклей, ой, туз кубков. Это таинство любви, это наполнение и на семью. Вот, еще, что хочу сказать. Карта меценатства. Вы входите в роль дающего, нежели просящего. И неважно, сколько вы будете отдавать. В этой роли находиться куда выгоднее, чем в роли просящего. Вот. Обязательно на это обращайте внимание. Со Вселенной должна быть именно взаимосвязь. Обязательно. Вот сколько можете, сколько вам не жалко. Но вы должны помогать. И вам будет возвращаться вот просто по этой комбинации. Тут по этим 4 картам очень много можно прочитать чего. И вам будет возвращаться в 10-кратном размере. Вот то, что отдали, будет идти прибавление, туз кубков на это показывают. Понимаете, вот прибыль, прибыль, прибыль. Но вы в роли по шестерке пентаклей, в роли дающего. Не забывайте. Смотрите, взяла карту, и выходит старший аркан звезда, богиня Диметра, богиня плодородия. Человек всегда будет исцеляться. Очень крепкий корень древа вашего. Ваши потомки, им будут тоже даваться очень много в жизни таких, знаете, приятных сюрпризов. Ну, то есть это что говорит? Что и вы, и ваше потомство никогда не будете знать, что такое бедность. Вот. Человек проживет до 86 лет и более. Всегда напоминаю. Может, человек просто первый раз смотрит расклад. И что еще хочу сказать по этой карте? Что человек, когда уже придет, ну, к взрослому возрасту, да, он будет все равно обеспеченным человеком. Вот за старость можете не переживать. Так, что-то вроде бы я так все и оставила, но давайте дополним. Ага, и что мне тут говорит? Девятка выходит у нас, девятка чаш, исполнение ваших желаний. Но одно из ваших желаний, тут по тузу кубков показывают, выходит королева жезлов. Таинство любви будет. Страсть яркая такая, очень харизматичная.
Ее нельзя не заметить. Ну, у вас какой-то роман случится, таинство. Это встречи будут, какая-то нейтральная территория показана. Так, хорошо, а вот эта вот карта, она выходила о чем? Смотрите, о чем. Если меня смотрит сейчас человек, который, ну как правильно сказать, показано так, смотрите, какое-то под поле боя, да, много кто, как правильно сказать, много кто пал на этом поле, а вы жив и цел и невредим. Вот что бы ни происходило в вашей жизни, вас ведут, потому что рядом стоит еще карта «Великая сила». В колоде «Небо и земля» она так и называется, «Великая сила». Вот. Идите смело, ничего не бойтесь, вас ведут. Так, и что хочу сказать. Тут выходит карта трансформации. Это о чем? Из мертвого в живое. Так, и что вот эта вот мне комбинация хочет все-таки дополнить, чтобы... Так, смотрите, какие-то именно вот такие не очень важные времена, думаю, что она мне хочет сказать, какие-то вот трудные времена для многих показано. У кого-то даже из ваших близких какие-то вот потери, да, а для вас какая-то фортуна. Не знаю, почему так вот идет такая информация. Смотрите, карта выходит, как бы карта выходит у нас с политики, и говорится о том, что у многих разрушение, какое-то неведение, вот что-то такое, кто-то кого-то теряет, а вы во время этого всего почему-то богатый человек. Ничего, что-то немножко так запутано, всем плохо, вам так очень хорошо, и главное, что именно вот эта вот трансформация, она и сюда показывает на эту десятку пентаклей. И... Так, хорошо, еще дополню. То, что понимаю я, смотрите, вот солнце на вашей стороне, да, выходит старший аркан. Трансформация. Рядом какие-то близкие. Тут тройка мечей, карта потерь. Вот что-то происходит с этой трансформацией возле вас. И вы это слышите, вы это знаете, вы это наблюдаете. А вы почему-то показано с деньгами на коне. В какие-то именно пятерка пентаклей это трудные времена. В трудные времена всем плохо, а вам почему-то хорошо. Что-то так. Сама ничего немножко не поняла, но всем что-то не очень, а вы на коне. Так, ладно. Я соберу колоду. Может, вам эта ситуация более ясна, но что-то запутано. Я сама не могу понять, почему это всем так плохо, а вам одному так хорошо. Так. А ну, карты, правильно я прочитала этот расклад? Вы уж простите, я просто уже максимум старалась. Но почему-то по аркану солнца вы на коне в такой какой-то тяжелые времена. Вы на коне. Так, правильно я прочитала расклад. Смотрите, карты сами себя показывают. У нас выходит император, трон, девятка пентаклей. Это идет ваше наполнение. Ну, карты говорят, да, что вам замечательно. В трудные времена вам хорошо. У вас трон, у вас деньги. Так, что у нас еще? И, кстати, вот, наверное, какой-то знак. Королева мечей переворачивается. Это значит быть добру. Может, вы с какой-то женщиной были в ссоре, и вы, значит, если она перевернулась, значит, вы или наладите с ней отношения, или отойдет от вас вот эта вот, ну, богиня злобы, да? Так, что у нас еще тут вышло? Стабильность, маг. Смотрите, по Аресу вы
на вас миссия, вы не простой император и маг, вы тут два старших аркана. Вы сохранены высшими силами, и вы богатый человек. Вы очень богатый человек, и на вас кто-то будет работать. У каждого эта империя будет своя, но тем не менее. Я спросила, почему всем плохо, вам хорошо. Мне карты показали потому, что вы маг и император, и вас к этому ведут. И вас сохранят в любые сложные времена. Карта, еще одна, которая выпала, показывает, это старший аркан сила. Я только что вам это сказала, что вы проходите по старшим арканам. Сила это всегда, даже если какие-то времена придут, и вы все равно восстанавливаетесь. Вы все равно все уберете ненужное со своей дороги. Вы все равно придете к своей цели. Вы добьетесь максимума. Ну, тут очень сильная личность. Император, маг и сила. Мужчина. Я вам желаю счастья. Я вам желаю достатка, любви и процветания. Но тут по-другому быть не может. Тут именно ваше процветание. Вот такой вот сильный, конечно, расклад, немного запутанный. Но вы уж извините, что-то я, может, прочитала как смогла. Потом спросила, а мне говорят, да, что почему-то именно у вас все хорошо. Сильная личность, еще раз просто смотрю на вот эту комбинацию, и у вас все будет хорошо. Богиня плодородия, девятка пентаклей, сильные арканы, очень сильные арканы. Будьте счастливы, будьте здоровы. С уважением к вам, Татьяна. До свидания.